Нету сил бороться. Ты говоришь, нет веры и любви. Когда же Божья милость изольется на жизнь твою и на твои пути? Ты одинок, печален, обессилен. Нет рядом близких, нет твоих родных. Они идут дорогу их погибели, и ты не можешь их остановить. Идти за Богом трудно, не иначе. Терял ты много, много находил, но и Он с тобой был в долине плача и чудным образом оттуда выводил. Ты говоришь, так много испытаний, под силу ли мне вынести свой крест? Но Бог напрасных не дает страданий, и милость Господа над нами до небес. Он перевяжет раны, Он поможет и выведет тебя из тьмы на свет, так как Господь никто любить не может. Пока что ночь, но близится рассвет. Придет тебе желаемая помощь. Пройдут печали, скорби, теснота. Господь с тобой, помочь тебе Он хочет. Ему так дорога твоя душа. Он здесь, Он говорит тебе: не убойся, не унывай и не скорби душой, не плачь, не огорчайся, не тревожься. В любой беде я рядом, я с тобой. Тебе протянута моя десница, в твоей душе простерты небеса, и пусть другие отвернули лица, но я, твой Бог, люблю, люблю тебя. Ну почему не можешь ты поверить, запомнить и на сердце записать, что нет такой нужды на белом свете, которую я мог бы не понять? Ты говоришь, ничто не помогает, но если сколько-нибудь можешь, верь, проблем неразрешимых не бывает у Господом искупленных людей. О, если бы ты только знал, как больно видеть, как скорбит твоя душа, ведь я купил тебя ценою крови, и мне, поверь, важна твоя судьба. Кто тебя ранил, тот меня коснулся, а кто помог, в том я живу. Не думай, что ты в вере обманулся, и нет конца страданию твоему. Когда ты плачешь, плачу я с тобою. Мне тяжело смотреть, как ты грустишь. Я слышу твой протест, твой слезный ропот и все, о чем другим ты говоришь. Ты все забыл, забыл, как часто падал, как часто ставил сам себя на край. Потом зывал ко мне и горько плакал. И разве я тебе не помогал? Так неужели тот, кто спас от смерти, кто сотни раз на твой стремился крик, печаль твою и слезы не заметит и не услышит вопль твоих молитв? Ты говоришь, что позабыт, оставлен, и нет помощника в твоей беде. Но разве я могу стереть с кровавых дланей свою любовь великую к тебе? Хоть ты подчас упрям и непослушен, моя любовь не кончится, поверь. Ты каждый день мне бесконечно нужен и будешь нужен до скончания дней. Ты драгоценен, как зеница ока. Я слишком дорого тебя купил. Послушай слово любящего Бога. Я возлюбил тебя, я возлюбил. Лишь потерпи, смирись, еще немного. Увидишь, я победу совершу. Я радость дам тебе взамен тревоги и мир святой дам сердцу твоему. Придет тебе желаемая милость, не унывай и не тоскуй, душа, и помни, через всю жизнь Спаситель твой, Он возлюбил тебя. Я пронесу тебя через все страдания, и благодать с небес придет в твой дом, и ты пройдешь сквозь эти все испытания и станешь золотом, очищенным огнем. Аминь. Аминь.